Выпрессовываем клин с замыкающего пальца на гусенице. Для этого мы сделали приспособу. И вот он финишный. И вот оно свершилось. Наконец-то мы вытащили этот конус. Работа продолжается. Мы уже повытягивали конуса с замыкающего пальца. Сейчас будем ослаблять гуску. Будем выкручивать болт с цилиндра натяжения. Ослабили гуску и потом только будем ее разбивать.